КП «Желтовск» теплосеть продолжает работу в подготовке к отопительному сезону. На текущий момент подготовлены все котлы. Заканчиваются работы по трубопроводу запорного ТЭЦ. И сейчас будут начинаться работы по подготовке, уже ведутся по подготовке оборудования по к следующему отопительному сезону. Его поверки и получение в минимальном размере, в связи с тем, что большинство сотрудников отправлены на биржу, в связи с невозможностью выплаты зарплаты платы в летние периоды. В настоящий момент работаем по Кропотке на одна бригада и в районе Южного радиозавода заканчиваем замену участка магистрали 600 мм. После этого пройдем гидрологические испытания данного участка, если все будет нормально, работы по магистрали Основными проблемами, конечно, являются непроплаты со стороны населения. Раз порядка 30 миллионов долга имеется задолженность в бюджетных организаций, разных бюджетов более миллиона гривен долга. Серьезный вопрос по начислению пенистов штрафных санкций инфляционных со стороны ДТК «Энерго» Я уже докладывал, на данный момент это миллион двести. Данные санкции начислены связи с несвоевременными расчетами госказначейства по 20-й постанове по То есть Деньги, которые закрывали на потребленную электроэнергию 20 постановой, через э, зачетную схему они не проходили вовремя, за что энергия насчитывает предприятие Бенюшев санкции. Насчитывает законно, в принципе, никаких нарушений с этой стороны нету. и казначейство больше как дальше, потом, свои обязательства по проведению этих сумм. Вторым серьезным вопросом является 423-й закон Украины по стабилизации финансового стана нафтогаза. Я докладывал на прошлой оперативке, я сейчас называю цифры, которые подготовили. Предприятие до 1 сентября надо погасить 11,2 миллиона гривен в адрес нафтогаза, которые были сформированы на 1 января 2014 года. В таком случае мы получим возможность получить рассрочку на 24 месяца на сумму долга за потребленный газ в 2014 году и списать 3,5 миллионы министровных санкций, начисленных по решению судов за 12-13 января. В противном случае с 1 сентября этого года прекращает действовать закон Украины про запрещение деятельности предприемств палного личного комплекса у исполнительных службы развязывают руки по аресту счетов, реализации имущества предприятия. Она например, на прошлой неделе уже, в принципе, прислала два письма по этому поводу, просят, э, уведомляют, что у них есть право выставлять э, на биржу долговые обязательства предприятий, исполнительное имеет право реализовывать имущество предприятий и запрашивают разницу в тарифах по населению. o nosso